Дякую. Нагородити орденом народний герой України Максима Савченка посмертно. Героя представляє волонтер та активіст волонтерської групи за мир і порядок Марія Микитюк. Знаете, очень сложно говорить в прошедшее время о человеке, который для тебя еще жив, который лицо которого стоит перед глазами, с которым ты не простился. Для меня Максим был очень особенным, потому что он был первым из ребят, с которым я познакомилась, когда я уехала в поля первые... Первое лицо это лицо Максима. И очень сложно говорить в прошедшем времени о человеке, который очень любил жизнь, который был сам жизненным, который погиб, защищая тех, за кого он отвечал. И последние слова, которого, последнее беспокойство, которого было о маме. то, чтобы она была спокойна, жить все Я единственное, что хочу, чтобы мы с вами были достойны той жертвы, которую принесли к себе. Я хочу сказать огромное спасибо моим родителям, которые принесло это это необходимо нам замечать у моей сына. И прежде чем попросишь, чтобы он не убирал. Нагороду отримує батько героя Сергій Вікторович Савченко.